Увидимся завтра, моя леди. Да. Плак, Пока. трансформируй меня. Тьфу, почему она трубку не берет? Мне нужно забрать книгу по математике. А? Ну все, мне пора. Спокойной ночи. Спокойной ночи, моя принцесса. Что это было? А следующим утром... Марине, давай рассказывай. Ну, что он из себя представляет, а? Это правда, что вы встречаетесь с черным котом? Нет, имею в виду... А как вы еще познакомились, а? Расскажи, Марине. Ничего такого не было, ребята. Это будет бесполезно, если ты ничего не расскажешь. Давай, я тоже хочу узнать все детальки. Скажи это. Помоги. Давай, Маринет. А? Давай, Маринет, рассказывай побольше. Побольше, значит? Да, давай, Маринет. Расскажи нам побольше. Тебе полный жопец. Следующей прекрасной ночью. Но не очень прекрасной для кота. Моя леди, пожалуйста! Я же скоро обратно трансформируюсь! Неужели? Как интересно. Пожалуйста, расскажи мне больше. Маринет, пожалуйста! Спусти меня вниз! Спасибо, я больше тебя никогда не предам.